Кыргызстанские мотоциклисты как пример для подражания. Мотоциклист задевает зеркало, после чего он останавливается, подходит и извиняется без злости, без агрессии. Человек подошел и... Слушайте, Братан, нормально? А? Нормально задел там Ой, это? нормально. Блин, все, а то что-то думал, может сломал что-то. Ой. Все, ладно, от души. просто я не знаю, в Алматы бы там, я не знаю, даже не то, что задел, я не буду говорить про задел, даже бы если бы там мимо бы прошел, уже бы там был бы кипиш, драка, потому что водители какие-то вообще песчаные в последнее время.